Александр Блок, твое лицо мне так знакомо. Твое лицо мне так знакомо, как будто ты жила со мной. В гостях, на улице и дома я вижу тонкий профиль твой. Твои шаги звенят за мной. Куда я не войду, ты там. Не ты ли легкая с тобою за мной ходишь по ночам? Не ты проскальзываешь мимо, едва лишь в двери загляну, полувоздушно и незримо, подобно виденному сну. Я часто думаю, не ты ли среди погост за гумном сидела, молча на могиле, платочки ситцем своем. Я приближался, ты сидела, я подошел, ты отошла, спустилась к речке и запела. На голос твой колокола откликнулись вечерним звоном. И плакал я, и робко ждал. Но за вечерним перезвоном твой милый голос затихал. Еще мгновение — нет ответа. Платок мелькается рекой. Но знаю горестно, что где-то еще увидимся с тобой. Когда вы стоите на моем пути, такая живая, такая красивая, но такая измученная. Говорите все о печальном, думаете о смерти, никого не любите и презираете свою красоту. Что же? Разве я обижу вас? О нет, я не насильник, не обманщик и не гордец, хотя много знаю, слишком много думаю с детства и слишком занят собой. Ведь я сочинитель, человек, называющий все по имени, отнимающий ароматы живого цветка. Сколько ни говорите о печальном, сколько ни размышляйте о концах и началах, все же я смею думать, что вам только 15 лет, и потому я хотел бы, чтобы вы влюбились в простого человека, который любит землю и небо больше, чем рифмованные и нерифмованные речи о земле и о небе. Правда, я буду рад за вас, так как только влюбленный имеет право на должность человека. О, я хочу безумно жить, все сущее увековечить, безличное вочеловечить, несбывшееся воплотить. Пусть душит жизни сон тяжелый, пусть задыхаясь в этом сне, быть может, юноша веселый в грядущем скажет обо мне. Простим угрюмство, разве это сокрытый двигатель его? Он весь дитя добра и света, он весь свободы торжество. Пусть я и жил не любя, пусть я и клятвы не нарушу, все ты волнуешь мне душу, где бы не встретил тебя. О, эти дальние руки, и тусклое это житье, очарование свое ты вносишь даже в разлуке. И в одиноком моем доме, пустом и холодном, в сне никогда не свободном, снится мне брошенный дом. Старые снятся минуты, старые снятся года. Видно уж так навсегда думы тобою замкнуты. Кто бы ни звал, не хочу. На суетливую нежность я променять безнадежность и, замыкаясь, молчу. Ей было 15 лет, но по стуку сердца невестой быть не могла. Когда я, смеясь, предложил ей руку, она засмеялась и ушла. Это было давно, с тех пор проходили никому неизвестные годы и сроки. Мы редко встречались и мало говорили, но молчания были глубокие. И зимней ночью
верен сновидению, вышел я из людных и ярких залов, где душные маски улыбались пенью, где я ее глазами жадно провожал. И она вышла за мной покорная, сама не ведая, что будет через миг. И видела лишь ночь, городская, черная, как прошли и скрылись невеста и жених. И в день морозный, солнечный, красный мы встретились в храме в глубокой тишине. Мы поняли, что годы молчания были ясны, и то, что свершилось, свершилось в вышине. Этой повестью долгих, блаженных исканий полна моя душная песенная грудь. Из этих песен создал я здание, а другие песни спою когда-нибудь.